Короче, вот такой вот стук. Менял ИУР Махачкала, думал, он стучит, он неисправен был. Оказалось, дело не в нем. Карданчик завтулен втулками капролактановыми. И в рейке втулка тоже стоит. Рейка перебиралась, получается, 2 раза, блядь. И толку нихуя нету. Она как стучала, так и стучит. То есть стук вот такой. Положение 0, то есть от него влево стук. И вправо попробую. То есть при возврате в 0 руль стучит. То есть дальше вращаешь, стука нет. Если в 0 возвращаешь, стук появляется. Вот около нуля кручу. Мастер, получается, менял пружину. Пружина типа просела. Менял эту гайку, которая закручивается. Стук на время пропал. Не прошло месяца, стук появился и прогрессирует. То есть он лазил в рейку, поменял пружину. И сказал, дело не во втулке. Там люфтов нету у рулевых. Тяг получается. Типа все крепко, блядь, сидит. Но стук, как мы видим, охуительный. И он никуда не делся. Он и есть. Рейка 3.1. Перебиралась уже 2 раза. Ремонта хватает на месяц.